зависит все, я так думаю, даже не от Сергея и Реброва и от того, как он. Он может прекрасно все придумать и тактику, но все-таки это не его команда, начнем с этого. И он только строит команду, поэтому тронулся с Ну, по крайней мере, э, помешал Бакани. Там не Бакани был. Подача. помылка пятого на выходе. Удар поворота. воротах. И мяч залетает в секунду. Ну на корысть Динамо. Это автогол. Динаміцю забиває наприкінці першого тайму після паніки в штрафному майданчику. А почалася з того, що невдало зіграв на виході Андрій П'ятов. і потім закрутилось, завертілось. В принципі, це і стало наслідком активності і більших пошуків динаміців до забитого м'яча. Ще раз на повторі. Невдало зрізає мяч. у свої ворота Кучер, який намагався вибити, Просто вибити після удару Віди, але зробив відмежу послугу своїй же команді. Ну, здесь уже сыграли, сыграли нервы. Он понимал, что он где-то там, может быть, лежит вратарь. И он последний. И надо, мяч рано выпрыгнул. Рано выпрыгнул. Не рассчитал отскок. Мяч таковарный был. Он на землю. И такая траектория была не совсем обычная. Поэтому, если бы выдержал паузу, сделал шаг назад, он бы спокойно, без прыжка даже его выносил. Но дрогнули нервы, выпрыгнул раньше времени, не достал, сыграл мяч и только сделал хуже. <таспросит> Но, <таспросит> и... и в целом я скажу, что э, вот эта вот заварушка гармаш это игрок бокс ту-бокс, который штрафной до штрафной, потрясающий объем работы, который боец, борец и, и, и так далее. Подача. А, удар! Еще! Ворота! До Вида! Поплыли, поплыли защитники. По-моему, сейчас просто в состоянии, ну если не, не, не спячки, не комы, то просто, просто растерянности будем так. Пожалеем их эпитетами. Два стандарта, два голы забывает Динамо. Другий мяч под завису первого тайма. И снова Вида опоняется там в штрафном майданчику. справді. Пригадується, знову ж таки, проблеми Шахтаря із Дніпром, як пропускали. і Ці розмови про те, що стандарти це Ахілесова п'ята. Ну, і говорити, не говорити, але вона повторюється. Давайте дивитись на повторі ще раз. Знову, от е, З цієї зони дуже часто динаміці сьогодні штрафні виконували. Вже, мабуть, четвертий чи який раз. І ось тут Ракицький да, не, не успіває. Играли зонно, не играли с игроками плотно, заняли позицию все защитники. Потом по, по удару должны были как бы опередить и, и сыграть первый мяч. Но проиграли и позицию, и проиграли э, единоборство. Поэтому этого уже там очень сложно было среагировать и как-то спасти ситуацию. Ну и подачу отметим, очень хорошая подача, низкая и быстрая. Шахтар пытается разыграть штрафный Без э, заявых извлеканий Не прощающий час, подача Адриану скидает, Эйшера подхопляет мяч Тейшера на швидкости, входит штрафный Удар! Мяч в воротах! Два 1 Дуглас Коста це? Дуглас Коста, да Именно он обладает такой взрывной скоростью Эйшера тоже, но Они, наверное, оба могут посоревноваться С места взорваться и, и поймать тот момент Когда защитник еще не развернулся Когда на прямых ногах ну и удар, конечно, был очень сложный для вратаря, потому что низом он и не сильный, но очень Давай, точный был и ковар. Здорово сыграл Адриана. Шикарная скидка. грудью. И не дожидая здесь единоборства. Под удар себе. Руванова одразу же такие да, да. Прочувствовал парень, б, момент, на когда надо. Метр. Если бы еще доля секунды успел бы развернуться, там, по-моему, Драевич был, и уже фора была бы слишком большая. Дуглас Коста, Роби Драхунов, интрига, интрига. Я думаю, она и была, но сейчас она явно, явно на поверхности. 2-1, это счет для финалов очень распространенный.